Всем привет, друзья! Очень давно не выставлял новых видео, никому не отвечал, ни с кем не общался по нескольким причинам. Первое, я довольно долго был на больничном, я не работал. Я делал себе операцию по лазерную коррекцию зрения, поэтому долго не мог работать. Вот, сейчас вернулся, вижу уже хорошо. Замечательное, конечно, ощущение. Вот. Вторая новость, я перешел с того объекта на свой старый. То есть с того объекта на Тане я перешел на тот, которым я в этом городе начинал. На более высокий экран. Надеюсь, что это последний раз я перешел, потому что там меня реально задолбали рабочие. С ним уже работать было невозможно. Вот. И сегодня вот один из первых дней, что я на работе. И как раз удачно так попал, что сегодня очень сильные ветра. Только что доходило до порядка 60-65. Краны гоняет и на соседнем объекте, и на нашем объекте. Вот. Пару секунд назад начался дождь. Надеюсь, он как-то выровняет давление и прекратится такой сильный ветер. То, что мне работать особо сильно не мешает. Выключу анимометр, он немножко раздражает. Дождь особо сильно не мешает работать. Мне больше мешает ветер. Сейчас я вам покажу, как это все дело выглядит снаружи. Снаружи это выглядит примерно вот так. Стрелы экранов гоняет вправо-влево. Вот этот, который маленький кран, он походу попадает под завихрение, его начинает сильно швырять. Мне швыряет чуть поменьше. Хотя, конечно, кабину трясет. Завывает довольно сильно ветер. Вот опять его начало разворачивать. Постоянно достают рабочие вопросами, можно ли начать работать. Давай попробуем. На что тут пробовать, если меня по ветру швыряет как ветер, как флажок, извиняюсь. Причем самое больше меня доставляет такой аргумент. Ну тут мы внизу что-то маленькое поднимаем, и ветра внизу нету. Я говорю, зашибись, ветра внизу может и нету. Ветер есть наверху, и он влияет на кран. Он меня гоняет. Все, что там внизу происходит по барабану, пусть во всех полносит. Вот, ну, насекомым внизу тяжело объяснить, что происходит на кране во время ветра. Сейчас подул очень сильный порыв. У меня анимометр скакнул до 70. Чуть не всрался. Краны тоже резко начало водить. И тот, который пониже, цепи мои начали летать как пластмассовые. Вот как их гоняет классно. Сейчас опять сильный порыв пошел. Если присмотреться, можно увидеть, как качает кран, который пониже. Это так, чтобы примерно иметь представление, что происходит с моим краном. Его довольно сильно гоняет. Он очень гибкий. Это МДшка 185 и сторона, ну, ширина этих самых секций не 2 метра, а 1,60 м. Поэтому очень гибкий, очень сильно ловит ветер. Небо выглядит так, как будто будет дождь, но что-то дождя нету. Упало 5 капель и все. Я очень надеюсь на дождик. Нам на нашем объекте еще немножко полегче, потому что сзади у нас здесь стоят такая как стенка из домов высоких. И они нас хоть как-то более-менее экранируют. Не то, что сильно, но хоть чуть-чуть спасают от сильных порывов. А вот ребят на соседнем объекте, где я до этого работал, с той стороны, откуда ветер дует, там вообще ничего нет. И их там швыряет, будь здоров. Мне вот знакомый присылал туда запись с анимометра, там показывал у него 80 километров, 85, 87. То есть им там еще хуже, чем нам. Так что пока вот так сидим. Как говорится, жопу в горсть, яйца в кулак. Ждем, пока все утихнет.
А это видео с моего предыдущего объекта в Натании. Если присмотреться, можно увидеть, как качает вышку крана. Также примерно качает и мой. Ну, в общем, дожди и ветры не прекратились. Мы еще немножко посидели, нас отправили домой. Всем пока.